Так, Алексей, специально для тебя снимаю, показываю, как снимать пружину. Вот тебе круглогубцы, вот тебе какой-нибудь упор. Почему ты не мог снять? Наверное, это не было упора. Вот сюда вталкиваешь упор. И вот так вот крутишь тихонечко. И все, вот она пошла, видишь? Вот идет, вот она крутится вообще легко. Круглогубцами, загнутыми. Вообще удобно. Ну, немножко срывается. Но я уже 4 открутил. Поэтому, ну, понятно, да? Все, выключай.